Добрый день, Александр. Добрый день. Поздравляю вас с титулом лучшего игрока прошедшего тура Кубка ФК Универс. Спасибо. Прокомментируйте ваш последний матч против Никендарса. Интересная игра, на мой взгляд. Ну, во всяком случае, для нас 100%. Первый тайм получился очень такой напряженный. Команда достаточно хорошая. Мы играли от обороны. Вот. Скажем так, выстояли, не пропустили. Ну а во втором тайме, я думаю... Чуть-чуть нам больше повезло, поэтому голов забили мы больше, чем они. А почему не удалось забить первым этаже? А, ну я же говорю, команда очень хорошая, поэтому пыталась навязать нам свою игру. Вот, Поэтому нам нужно было отстоять в обороне, не пропустить. Вот. Поэтому первый тайм получился так без голов. Вот. Но во втором тайме, я думаю, у нас все получилось. Ну, для команды Никандерс, может, сыграло то, что они провели два матча на этой неделе. Сложно ли играть по два матча? Я думаю, да. Если команда играет с хорошим соперником и отдается на 100%, поэтому два матча в туре – это тяжело. В прошлом туре команда Верола потеряла очки со вестом. Чего не хватило в этом матче? Да, я думаю, что какого-то, может быть, везения, концентрации внимания. Наверное, мы, может быть, заслуживали и победы, но команда соперника показала, что нужно играть все два тайма до последней секунды, до последней минуты. Поэтому где-то, может быть, чуть не повезло. Но ну, а команда соперника сыграла хорошо. На данный момент команда веру испытывает какие-то трудности с составом, травмированные есть или со старичной? Состав, по-моему, у нас уже сбалансирован уже не первую игру. Но все в строю. Я думаю, все нормально, нам все по плечу будущем у вас матч предстоит против, против лидера высшей лиги команды Ариана. Как собираетесь брать очки в этом матче? Я думаю, так же само. Будем играть от обороны. И вторым номером команда очень хорошая. Поэтому будем пытаться где-то поймать их на их ошибках. Ну, это, по-моему, все. То есть будем стараться играть от обороны.